На сегодняшний день так уже судьбой предназначено, что, по сути дела, мы первые в Украине, кто реально выходим на тот новый проект занувания территорий со всеми складовыми частями, которые есть в сегодняшнем законодательстве. То есть мы прошли мины до генерального плана, мы сделали цифровую карту, мы же места, опорный план. И если говорить о наших коллегах и Харьков, и Полтава, и Чернигов, и Луганск, на сегодняшний день в этих областных центрах такой документации нету. И поэтому на нас тоже будут смотреть по прохождению, по проблемам, которые могут возникать. Ну, в принципе, как говорят, это опасно, и, но в то же время и достойно. Но так уж получилось, что мы первые идем, потому что другого момента нет. Эта программа у нас принята сессией, и мы должны ее выполнять. Параллельно в этом году мы тоже не требующий на сегодняшний день громадского обговорения выполним проект земельно господарского устроя. Это тоже впервые в Украине с суммы сделали этот проект. Он новый, Он, мы его передаем на экспертизу, чтобы все-таки не только автор разработки, но и, в общем-то, киевские или институты могли оценить уровень этой работы. Вот этот пакет очень серьезный и очень важный. И здесь, ну, всегда в таких работах мы видим, что мы не застрахованы от каких-то проблемных вопросов. Но вот тут уровень, с которым мы подходим. Те, та открытость, с которой мы говорим о том, что принимайте участие, конкретизируйте вопросы, я думаю, нам поможет более четко подготовить эту работу и сделать тем рабочим документом. В проекте занувания территории города» В первую очередь заинтересовано управление архитектурой. Почему? Потому что в том генплане в 2002 году было очень много белых пятен. И вот эти многие скандальные вопросы. Вопросы, связанные с несогласием жителей города или отдельных участков, вытекали в первую очередь, базировались на геймплане 2002 года. Поэтому сегодня я думаю, что коэффициент вот этих проблемных вопросов, их количество гораздо будет уменьшено. И мне бы хотелось заниматься градостроительными вопросами, вопросами застройки города, а не выходить каждый раз на... На, на площадке и разбираться с согласием или несогласием, есть ли это нарушение предыдущей э, градостроительной документации или нет. Введение зонингу забеспечивает открытую информацию про умову выкористания земельных делянок на территории места. 100% открыта документация. Ни одного листа не будет иметь э, гриф ДСК. И, по сути дела, начиная с пояснительной записки со всех форматов чертежей, они будут выведены у нас на сайт в хорошем, как говорят, прочтении, в качестве. Это уже мы еще раз потребуем от института дипломиста, так как у нас были технические проблемы с предыдущей документацией. Это у нас будет выполнено. И вот, понимаете, вот этим пунктом открывается вся возможность или вся проблематика, или наоборот как сказать, уровень этой документации. Ни главный архитектор, ни мэр, ни земельная комиссия не спрячется от этого документа. Он будет открыт, и мы будем нести полную ответственность в его порушении, чи ответственность или невидповидность данного проекта. Спрощение процедуры на даня умов. Да, на сегодняшний день, открывая место умовы, человек обращается, берет на сайте, распечатывает конкретный участок и в течение 10 дней бескоштовно мы легко будем ему выдавать э, проектные э, обмежения по забудове земельной делянки, умовые обмежения. И, по сути дела, проектировщик будет готов спокойно работать в рамках, которые ему предусмотрены зануванием. В занувании будет и его э, Территориальное выкористание, указано масштаб, величина, ограничения, находится это в исторической части, в промышленной зоне или в отдельных ну, конкретных участках, или это территория заборонена, как мы говорим о рекреационных зонах, которые будут у нас четко тоже выделены.